сотка. Нужно управлять, чтобы сотка была, блядь. И чтоб я не как ракал машину тряс вправо, влево, блядь. Ай, нахуй. Глубже заходить, сильнее крутить, блядь, сильнее тормозить, нахуй, и ни хуй не страдать. Даже такая грязь уже, блядь. Хотя бы с управляемостью все нормально, блядь. Время все равно хуёвое. Нет, это дерьмо, блядь. Это по-человечески, это по-человечески, это по-человечески. Я, блядь, даже не знаю, как я это сделал, блядь. Вот это правильно, но с грязюкой, блядь. Если не заехал, то управлял машиной нормально было бы. А так вообще, блядь, вылетел нахуй. Бронзовая, блядь. А чтобы не вылетать, надо, блядь, машиной управлять. Ну не так, блядь, сука. Начни ты заранее, ну ёбаный ты дурак. У тебя руки, что ли, блядь, прилипли нахуй. К этому геймпаду, сука. Вот, начни сейчас уже тормозить, сейчас пизда будет. Вот она. И тут уже без тормоза и газу, блядь. И все. Только можно было, блядь, это чуть-чуть попозже, нахуй, начать делать. Чтобы, блядь, почтальон Печкин не успел доехать. Я ему. Да нахуй мне такую музыку, блядь, включается. Это идеально. Это тупо новый рекорд. Я не понял, как его сделал. Блять, вот как, по внешнему выехать, нахуй. Да, блять, чмо волосатое, пизда. Сейчас было все правильно сделано, но потеря-то чувствуется, потеря большая. Думаю, счувствовать эту скорость теперь, а не фильмы стрелять. Вот это хорошо было, это было правильно. Это близко к рекорду, это хорошо. Это надо опять кукарекать, что я научился, чтобы опять до бронзы скинуться. И въебись нахуй! Черт вонючий, блядь. Что у меня зажадничало? Скорость, блядь, двойник этот ебаный. Едь ты, блядь, нормально. Тормози, блядь, нормально. Отпускай тормоз вовремя.
Даже с грязью, блядь, на Сильве. Все правильно делаю, просто надо не вылетать. Теперь все, я понял, короче, что делать. Но главное теперь, как это делать. Не жадничай, в то же время не наглей. Обнаглел. Ну обнаглел, обнаглел. Разъебись, сука, толп нахуй. Сейчас почему вынесла? Я просто, блядь, в душе не ебу нахуй. Потому что по внешке и медленно надо ехать, блядь. А не въебывать нахуй по тормозам, как дебилоиду, блядь. Вот как сейчас. Опять зажадничал. Ебаный дурак ты, блядь. Едь ты плавно, нахуй. Все, поворот начался, блядь, сбрасывай нахуй, не наглей. Все, а вот здесь уже не надо сбрасывать. Ну и, блядь, добавлял я зря нахуй, чучело, блядь. Хуйня из-под коня, блядь. Да на, блядь. Все от жадности в этой жизни, все от жадности. Не надо тормозить раньше. Не надо тормозить позже. И не надо тормозить так сильно, блядь. И что, остановись, блядь, покури нахуй. Вот просто покури, блядь, во время поворота. Как таксист, блядь. Да какой, блядь, нахуй, просто пиздец. Ралли наоборот, нахуй. Ну пиздец, просто как тепловозом, блядь, управлять. Ну это чистенько было, хорошо. Хороший тепловоз, блядь. В моей жопе прямо. Вот. Да, блядь, вот это скольжение означает, что я уже нихуя не въехал, блядь. Нихуя не въехал означает, блядь. Ты его не должен допускать, блядь, мудак, ты обоссанный. Это нормально, это приемлемо, это по-человечески. Это грязно, блядь.
Чу-чу! Ну, блядь, ты тормозить еще начинай, когда въебешься. Это как Нива нахуй по льду, вот то же самое, блядь. Видишь, через 10 километров, тормози заранее, блядь. Грязненько. Ну, вот по-человечески, кстати. На время проебал, пизда сколько. Ты что, тормоза надо, блять, как кушать нахуй, часто и по чуть-чуть. И газ можно во время поворота не добавлять. Ну вот это хотя бы, блядь, человечески было. Часто и по чуть-чуть нахуй. Часто и по чуть-чуть нахуй. И как на тепловозе. Как на тепловозе, часто по чуть-чуть. Как на тепловозе, часто по чуть-чуть. Ну это пиздец, просто, блядь. Не уловил нахуй, как Мстителя. Ванька, Петька и Маринка, сука. Двусторонние. Обрадовался, блядь. Обогнал нахуй тень свою. Костя Дзю, блядь. Нахуй. Бля, выключите мне вообще эту тень, ёбаную. Она меня, блядь, только путает. Вот так вот, нахуй. Это хорошо. Это хорошо. Это, блядь, по-человечески. Я даже не подстраиваюсь под эту залу, поеду сам. Вообще, блядь, сбрось скорость нахуй до 5 километров в час, сука. Пешком иди. Нахуй тебе машина вообще эта ебаная. Четвертая нахуй. Можно, блядь, успокоиться. По-человечески едем хоть. Что, еще на шару? Да без проеба, блядь, как без хуя в жопе. Я считаю, тренировка пройдена успешно.